Наша новая кофеварка. Знаешь? Давай, да. Вода. Просто налей воды. Так. Так, надо стакан. Кофеварка готова. Ждет порцию кофе. А это стакан. Он тоже ждет кофе. А это кофе, который ждет кофеварка. Непонятно. Ну ладно. Че? Так. Как она называется? Чалт. Чалт закладывается в чалдницу. Ты ее вытащи, покажи. Чалдинца на одну порцию кофе. Потому что надо было сливки сначала. Закрываем до щелчка. Нажимаем кнопку вкл. И кофеварка начинает нагревать воду. Давай нальем воды сливок-то. Надо? Ну, налей. Налей, бегом, бегом, бегом. Так надо было принести сливки, да здесь их налить. Ну давай, короче. То сейчас потечет. Может, надо было согреть. Ладно. Так, пока кофеварка нагревала воду, мы успели налить сливки. Все? Начинаем процесс Да. кофеварения. Сейчас отсюда снимем, как она бьется. Не надо шевелить. Ну вот и все. Наш кофе готов.